Февраль – время, когда простудные заболевания набирают обороты. Долго не проходящий кашель – сопутствующая неприятность. Избавиться от него порой бывает очень тяжело. Помочь может дыхательная гимнастика и перкуссионный массаж. Чтобы избавить ребенка от кашля, предложите ему поиграть. Обыкновенные бумажные салфетки легким движением руки превращаются в снежинки. А затем, сделав глубокий вдох, устраиваем настоящую бурю в стакане. Можно сдувать бумажные снежинки из ладошек. Главное запомнить – вдыхаем через нос, выдох ртом. Такое упражнение хорошо вентилирует легкие, выводит мокроту и обеспечивает максимальный прилив крови. Кстати, такая гимнастика полезна не только для бронхов. При подготовке к дыхательным упражнениям мы применяем упражнения для мелкой моторики. Ребенок рвет салфеточку на мелкие кусочки. Сначала у него будут получаться вот такие большие, некрасивые снежинки, но с каждым моментом он будет рвать их все мельче и мельче. Следующий этап – перкуссионный массаж. Звучит мудрено, а выглядит как игра. Перкуссион переводится с латыни как «простукивание». Отсюда и название. Такой массаж создает определенную вибрацию бронхов, благодаря чему мокрота легче отделяется, а значит кашель пройдет гораздо быстрее. Вентиляция легких произошла после нашей дыхательной гимнастики, прилив крови, согрелись наши органы. Теперь мы специальными массажными движениями грудной клеточки аккуратненько ребенку нажимаем на грудную клетку от основания легких к бронхам и легкие постукивания. Легкие постукивания. Если мокрота собралась, ребенок головочку наклонит. Мы его попросим сделать глубокий-глубокий вдох, Катюша, и хорошо покашлять. Покашлять. Вот так, отлично, хорошо, молодец. Все этапы массажа повторяем, уложив ребенка лицом вниз на мяч или подушку. Главное, чтобы тело ребенка находилось под углом и голова была ниже лопаток. Стучать по ребрышкам можно 3-4 раза в день. А вот если у ребенка высокая температура или сухой кашель, то перкуссионный массаж и дыхательную гимнастику придется отложить.